Изгой, ничего не выпустит. Я переместился. У меня звук. Я не буду. Вот так мы учим стих. Да, Гриша? Гриша. Не хочешь? А жаба изгой, что Маша мама сдохла? Мой запах все-таки не подвел больше. Какашки. Большие. Они очень большие. О май гад, нам выпала имба. Сейчас мы будем делать обзор на маленьких туалетиков. Настоящий и Заложите он мне псину. Что это за крик? Сейчас нам выпадет легендарный, я перну на планшет. Если нам выпадет легендарный, то я съем тапок, поняли? О, мне выпало противоположное. Все, разрабы, к вам не придет звонить буси. Пожалуйста, разрабы, к вам звонить буси, сейчас мы... Разрабы, у вас мама исчезла. Боже, разрабы, изгои. Ну все, давай не подачки изгоя. Подай!